Пацанчики, это уже третья часть. Смотрите, вот эта херня, это регулировка крутящего момента. Вот это быстрозажимной патрон. Вот это быстрозажимной патрон. Это подсветка LED. Кнопка включить и выключить. Реверс. Как в Uno. Реверс. Эргономичная рукоятка. И батарея 12В. Вот. Первые две серии это в виде просто обычного видео. Длинного. А так-то я решил третью сделать шортс. Всем пока! Бам-бам-бам.